Ну и что вам сыграть? А? Нормально? Погнали. Время без забот тихо опустилось за горизонт, а за ними новый снежный ком делами накрывает с головой. Слышь, время без забот будем вспоминать тебя через год. Из автомобилей радиовцов напомнят нам о том, что не сбылось. Знаешь, горы факелы, горы факелены, если держишь шаг. Никаких потерь, просто наступает время разложить эту жизнь по местам. Волны факелени могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время разложить нашу жизнь по местам. Время без забот, вспоминай июль, 13-й год. Дикая поездка, южный берег Сокол. Мы по серпантину нарезаем, как кони, ты слышишь? Время без забот, среди белых скал наш секретный порог. В эту Одиссею прыгнуть прямо на дно. Со скалы надуты набираю разгон. И волны факеленем закрутил, упал. Никаких потерь, просто наступает время разложить эту жизнь по местам. Волны факеленем могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время разложить нашу жизнь по местам. Время без забот, не переживай только. Что-то упустили, наверстаем потом. Там, где не пройти, пролетим орлом, ты слышишь? Время без забот, знаешь, ведь здесь есть свой прикол. И хоть пока бьет пар под загнутый капот, я, братик, уверен, скоро нам повезет. Ведь горы факелены тем, кто держит шаг. Никаких потерь, просто наступает время разложить эту жизнь по местам. Волны факеленем могут и свалить, ой, держи удар. Никаких потерь, просто наступает время разложить нашу жизнь по местам. Вот так вот, ребятки. А что вы думали? В сказку попали? Не, такая жизнь. Все меняется, все продолжается. Главное не ссать. Окей, по 20-бальной системе. Охуенно. Заебись. Не туда? Опа. Ты шо толкаешься? Сейчас дядя Воропай приедет, будет оформлять ДТП, нахуй. О, нахуй, гандон. Нихуя ты пидорил. Перевернулись нахуй. Охуенно. Классное лето. Эх, жаль, я скоро уеду.
вообще кайфарик. Все бы сейчас крепление на шлеме не отвалилось бы. Ой, чтобы это все заснять, вообще был бы кайф. Просто. Ой. А что тебе не нравится? Все же классно. Штука. Рыб. Снимаем все. Березка, дерево, все есть. Ой. Суета. Ой, ой, что-то я устал. Ой. Нет. Чё, как? Все по кайфу, да? Блять, ногу ударил. Вот лысый из бразерса. Это жопка нахуй, ёпта. Ой, ёпта. Чуть не упал. О, такие мотики. Вот он кайф этих петунов и яндуриков. Ёпта. Так вот ходишь нахуй по лесу, ищешь тропинку, блядь, на нормальное место. А на ваших скайвеях да нитриках здесь только жопу пососать. И все. Все. Тоже таяли дыша, друг ночи прикроет дверь, ветер охладит виски. Как так все резко поменялось, чья вина? Начинаем поиски о времена. Люди далеки, стать хотят до солнца, не обжечь руки. Знать, что впереди, быть любимыми и найти покоя в своей слабости. Эй! Мой байк летит подальше от города, теперь свобода дороже золота. Лес густой ласкает холодом, меня уронить не дам вам повода. Байк летит подальше от города, семья под моим дозором. Люди засыпают порохом, братья отпускают борды. Просто растолкнуть всех в стороны, своя жизнь над всеми законами. На все. Сейчас заебись, давай.
Оп, я оператор, пацаны, я оператор. Вот такой спуск у нас. Это без мотоцикла. Ой, блядь, без тормозов. Вон поезд едет, ну не видно на камере. А это Вова ебашит. Ну как, больше Лёша, конечно. И матом пикать придется. Музычку наложишь. Лёш, садись да катись, ёбаная. Катись отсюда. Саня, Гоша, блядь, как я тебя забыл, нахуй зовут? Я снимаю. Оператор уебался. Ой, бля. Ой, блядь, бедро больно. Это Кирилл, он ест шишку, покажи шишку. Сиську. Все, садись, докатись, бля. Ой, блядь, сейчас не уебаться. Ну, в общем, мы спустились. Было тяжело, но мы спустились. Он, правда, вон там далеко уебался. Камера, мотор, заснят.